Я тут на фінанс, я тут у Брондовича. Школа-інтернат знищена прямим влучанням керованої авіаційної бомби. На превеликий жаль, маємо чотири загиблих людини і поранених. Пораненим зараз надається всебічна допомога. Людей намагаємось евакуювати. Але російські війська не зупиняються. Під час евакуації людей із школи-інтернат ворог наніс ще один авіаційний удар в район школи-інтернату. Ворог не припиняє розглядати на школу інтернату.

Слушай, ну че пока не было, давай. Понял. Понял. Все, нога не болит. Плюс. А, Что Что? Что с бабушкой. Навалилось да же меня. меня ну целое не поломало. Да нет, не поломало, видишь? Порвало. Да, это штаны. А это какой дед не... погиб там сидит на входе? Приваленный панель. Ну, Какой-то был, да. Ребята начали откапывать. Сначала женщину, Валентину. Но там двух женщин не могут еще деблокировать. Позывала вам. Да, да, да. Я Но говорю, это... меня еле-еле, ваши раскопали. Ну, ломами приподняли. Я уже босиком. <свят> он обули, одели.

Звонила ваша Юля, сказала, что вас очень любит. Обывай. Вот, смотрите, ковер есть. Вот, даёт, да. Там холодно, там уже. Вот ковер, друзья. А, даёт. Куда он? Что Ну а мы зачем? Трупы наши зачем? Я вам объяснял, потому что вы знаете правду, что украинцы не фашисты. Фашист один у нас, это товарищ Путин. Да, баба Зоя? Ай, боюсь, а... не скажу, хай кажу, что хочет, И я вы? промолчу. То, что дети звонят, обрывают телефон. И дед на рот. На... Я деда на... бачу. Телефон не вынесли на... Кого? Не. Вы не может. Заблокован. Ну, за что я погибаю? Ну, ничего не делала. Вы как чувствуете? Еще? Извините, холодно, да? Только что правда холодно. Живы. Слава живы. Слава Богу. Слава Богу. Прочитать вам написали что вам ракетой написали. Написали, что канал сообщает о страшном преступлении врага. По жителям суджи, которых В СУ использовали как живой щит, был нанесен ракетный удар, чтобы обвинить в этом Россию. Коллеги, э, объективно высказывают ложь врага. Мы же сообщаем внимание на то, кто сделал заявление со стороны ВСУ. Это Алексей Дмитрошков. Ну вот так вот. Это я. Два майора. Телеграм-канал «Два майора». Да. Так а что, что с нами будет? А вы что с нами, Алексей? Вы, вы нас А Вы должны от всех купить, Вы что не видите. Они всем сообщают дальше, что мы вас убиваем. Нет. Что нет? Я же вам читаю. Нет, ну вы нас не убиваете. Ну так они сейчас. Шо... Нас спасают. Все нормально. Голова. Мы же попали, были. А как выбрались? Помогли или сами вышли? А у нас эта часть не пострадала. Mm -hmm. Так что мы сами выбрали. Только центральная часть. бачите, ви надіялися, що вони вам дадуть коридор. Вот вам коридор. Ви бачите, який коридор? Да. Пройдіть Тихо, Тіхока тут... опять летять. Да. Що діло? І як би не намагалися протидіяти російські пропагандисти, звинувачуючи Збройні Сили України в нанесенні ракетного удару, їм це не вдасться. до відповіді доведеться стати, тому що це був злочин проти людства, проти власного народу.